Братья, всем привет, с вами Дин Санхост. Всем респект и уважуха. Кроме, конечно, рептилий, кошелок и медуз. Сейчас мы сделаем ровное движение. Я расскажу, как вообще работает профиль на сайте знакомств, каким макаром нужно действовать, чтобы отказника не было. Чтобы вот эти вот левого формата подруги начинали к тебе дергаться. А знаешь, брат, изначально мышление должно немного поменяться. Вот смотри, мужчины чаще всего, знаешь, открытые существа, внутренне. Им хочется понравиться. Вот знаешь, основной принцип общения с подругами – это не стараться им понравиться, а сделать так, чтобы она захотела с тобой мутить. Почувствовать от нее уважение и стремление дергаться к тебе. А какие профили работают? Брат, в течение 6 лет я меняю их практически каждый месяц. Сначала это кадр типа бизнесмена, второй разгульный парнишка, третий скромный бродяга. Разные есть темы для взаимодействия с этими пизденками. Но что работает? Одно. Ты знаешь, что выберет женщина? Вот ответь на вопрос вот сейчас. Что выберет женщина? Мужчину интересного, секс или деньги? Ты скажешь, деньги, бля, каждый. Нет, брат. Любая, которая даже хочет деньги, сначала выберет внешне сексуального мужчину, которого она хочет. Деньги для них – это бонус, это супер, это прекрасно. Но это никаким боком не идет сравнение, если она тебя захотела, если внизу живота защемило, если поляшком уже пошло, понимаешь? Это для них основное. Получив вот это удовлетворение, потом, как в семейной жизни, сначала жена тебя любит, вы дергаетесь в постели, а потом она говорит, дернись на вторую работу. Дело, скажет, в семье не только секс, не только страсти, а еще и материальная тема. Поэтому, брат, категория женщин, которые дозрели до этого формата, которые выбирают мужчин чисто за лавэ, чтобы похавать за их счет, это определенная категория дам. В основном это молодые подруги, где-то, я так заметил, примерно до 35, 37, вот так. Они чаще всего хавают за твой счет. Ну, как все называют их, тарелочницы. Обездоленные медузы тоже готовы за булку с тобой в машине пересечься. Но, брат, это другой совершенно формат. Давай разделим подруг на подвиды и категории. Как я это делаю уже сколько лет. Смотри, молодые красивые телки, предлагающие лавэ. Это хороший вариант для пацанов, у кого есть бабки и кто хочет развлечься. Конкретно сумма на определенное время без проблем. Ты можешь взять себе топовую чиксу, просто топовую, понимаешь? Не какую-то там лохудру, что у тебя была там ранее, а идеальное существо для твоего времяпрепровождения. В процессе отношений ты делаешь, она точнее, делает тебе скидку, понимаешь? Потому что ты скажешь, мне выгодно с тобой пересекаться хотя бы там 4 раза в месяц. Поэтому сделай мне сумму подешевле. Знаешь, у кого бабки есть, это вообще копейки. Но это дешевле, чем с твоей кошелкой проживать. Поэтому этот вариант лучший вариант вообще для свободных мужчин. Ну, кто не ленится, а идет, блядь, зарабатывает бабки, понимаешь? Не дома сидит. Давай для пацанов, которые дома сидят, которые херца забили на эту тему. Что им-то делать? Скажешь, Дин Санхост, ну им тоже надо дергаться. Конечно, для вас, романтики, есть романтические натуры. Но эти создания, брошенные мужчинами, это бабы после 40 лет. Вот эти темы морщинистые уже хотят дергаться к молодым пацанам. На консультации, ребята, 25-26, уже всех телок 40-45 лет переездили. Отъездили и не знают, что делать. То на массаж, то еще, то туда, то сюда. Брат, эта тема равнейшая.
Если ты молодой барин, фотографии приведи себя в порядок и дергайся по кошелкам. У меня есть лекции. Как это сделать, блядь? По кошелкам, по рептилиям, по медузам. Как познакомиться с молодой. Как познакомиться с медузой. Как затащить за 5 минут. У меня вся тема на бусте есть. Но сегодня мы говорим базисную, ровную тему. Я сейчас в этом видео досконально вот описываю тебе категории, принципы вообще существования вот этой темы. Смотри, вот эти медузы, которые сидят на сайте знакомств, их убедили, это РСП, брат, их убедили их же РСП подруги, что ты найдешь нового. Она тыркается на сайте знакомств годами. Брат, я их всех в лицо знаю до одной. Просто на сайте зайди в ВК, я их знаю, у меня были. Они там сидят, несерьезно ищут отношения. А в пятницу, развратницу, почему она так называется, ты знаешь? Потому что в пятницу она заканчивает рабочий день и бухает. В это время она сидит на сайте знакомств, и когда она набухивается к вечеру, она готова к тебе приехать. Понимаешь, готова она на это. Из 24 рептилии, кошелки и медузы готовы дернуться. Из них ты выбираешь одну ровную какую-нибудь более-менее. Не думай, что это будет, блядь, какая-нибудь там, не знаю, шикарная богиня. Это будет Золушка. Понимаешь, такая левая, которая мечтает стать принцессой. На это и давишь. Делаешь из нее принцессу. Эта категория любит оленей, которые усираются просто любовью. Ты самая красивая женщина на всей земле, которую я повстречал. Твои нежно-голубые глаза. Восход солнца мы будем встречать где-нибудь на берегу океана. Я мечтаю о тебе всю свою жизнь. Несешь полную околесицу и бред. Для них эмоциональное состояние, для этих медуз, это главное в жизни. Запомни, там денег уже не видать, пойми. Денег медузам не видать, они это понимают. Что у них эти трое-двое детей никому даром, братишка, не нужны. Поэтому они будут сидеть и сопливить свои пилотки сами. Твоя тема не пропустить момент пятницы. Запомни, женщина не будет с тобой встречаться. В понедельник, вторник, среда, четверг. Только пятницу, субботу, воскресенье отсекаем отходняк. Отходняк от разных тем. Они все гонятся как безумные в пятницу. Схватить какого-нибудь ровного чела. Будь ровным челом. Пройди все мои темы и стань равнейшим, понимаешь? Давай пойдем дальше. В общем, категория. Классный чувак, добрый, самаритянин, который очень романтичный. Это самый, поверь мне, четкий вариант оленизма. Временного эффекта, когда она будет готова попасть вот в этот формат отношений. Вот это работает точно. Второй вариант – это сильный духом, морально, такой мужчина, блядь, с характером. Серьезный, такой бизнесмен, военный, политик, который добился в жизни всего, успеха. Он не идет какие-то крайности, а разговаривает по факту. Конкретно приглашает женщину. Ведет себя достойно, она вся мокрая сидит от страха, что ей предстоит такая сегодня ночь. Она таких мужчин тоже любит. Но это бабы где-то от молодого формата рептилии до медуз. Этим мужчинам подвластны все. Ну, я считаю, таким мужчинам надо быть реально, а не играть роль. Но можно сыграть и роль, как ара определенный на такси, который работал, представлялся пластическим хирургом и топил только эскортниц, давая им визитную карту на бесплатное увеличение буферов. А у меня все это есть на курсах на Бусти, говорится об этом. Поэтому использовать эти темы нужно. Понимаешь? Вот так вот говорить и вешать им лапшу на уши. В этом формате прокатывает братишка все. Понимаешь? Они тебе вешают лапшу. Научись им тоже вешать. Красиво оденься, сделай ровные фотки. Знаешь, фотки в каких-то дорогих форматах, там яхта, машина дорогая, на них прям работает. Я тебе говорю, я вот вчера разместил фотки за границей, там, блядь, яхта, все.
Ты знаешь, работает просто на всех. Начиная от молодых рептилий, заканчивая бабками-одуванами. Понимаешь, и тушенками. Все работает. Это самый лучший вариант. Но они хотят бабок, чтобы ты чехлил. Они хотят одновременно урвать принца. Ты можешь играть роль этого принца, они 100% все к тебе будут тянуться. В общем, вот такое вводное видео, которое тебе, надеюсь, ты поймешь, что женщина всегда ловится на ложь, на вранье. Она любит, понимаешь, вранье, потому что она живет во лжи. Она воспринимает ложь как правду. Поэтому не стесняйся. Неси любую околесицу. Все говори, но не говори главное. Я работаю, блядь, не знаю, там, в какой-то херне на заводе в 3 смены. Понимаешь, ты говоришь, я особо там не напрягаюсь, там, юристом работаю, блядь, дела там делаю разные. Мутные вещи, у меня там фабрика, блядь. Ну, неси разную околесицу, им это нравится. Создай себя серьезного для одной бабы. Понимаешь, у женщин есть настроение, есть вид. Ты можешь попасть не настроению, но будь готов получать отказы. Запомни, это тренировка, это твоя как бы хобби. Говорят, после развода займись хобби. Займись хобби мутить с подругами. Это твоя работа вторая. Это моя стала вторая работа уже больше 6 лет. Ты передолбишь всех, говорю. Ты потом будешь улыбаться, когда будут меняться они местами, ты будешь их имена путать, вообще лица даже. Как будто она была вчера, она была, блядь, вообще первый раз тебе пришла. Ты будешь путаться в них в этом формате. Поэтому тебе нужно правильно действовать с этими кошелками, потерять гребаный страх. У меня тоже описанное видео, что можно чуть-чуть поддать. Запомни, женщины все бухают. Которые говорят, не пью, не курю, в процессе отношений на кухне, за кухонным столом выжрет не 1 бутылку вина, а 3. Выкури, блядь, все твои сигареты, понимаешь? Поэтому не верь в этот бред. Пойми одно, осознай. Женщина приходит с чистыми трусами в пакете, в сумке и готовится к этому свиданию как, блядь, последний раз. Последний день, как будто ей осталось жить. Она хочет любви, понимаешь? Страсти. Вот эта мысль не должна покидать, что ты выше этого. Понимаешь? Она хочет не ты, она мечтает провести с тобой ночь. Когда у тебя это сформируется понимание внутри, у тебя будет потерян страх перед ними. Ты поймешь, как с ними взаимодействовать. А если не понял, то зайди на мои темы, подпишись и будешь двигаться ровнейше.